Всем привет, ребята! Сегодня у нас видеотрансляция про котенка. Ну, не видеотрансляция, мы просто большое видео. Да. Мы тут кормим котенка, вот, смотрите. Ага. Я ему принесла водички попить. Хотела водички попить. Мы его тут кормим, он такой маленький. Да. И, кстати, ребята, извините, что мы не снимали приключения с этим котенком. Мия быстрее там бегала в магазин, один котенок убежал, не дождался, потому что он пугливый, поснимай его. Сначала я тебя засниму, на. Ладно, ребят. Смотрите, ребят, Стой, это Тёма. руку, ты можешь выйти. Ребят, это Тёма. Вот он. А вот сам котеночек. Он меня прокусил ручку до крови, болит немного. Ну, он такой маленький, острые зубки, серого окраса. Это девочка, ребята. Стой, а он не потолстел ли? Смотри. Потолстел немного. О, какая милота, ребят. Я ему вот водички принесла. Конечно, не бойся ничего. Тебя никто не обидит. Да, не подкладывай, он еще не доел это. Ребят, он такой милый. Там пришел дядя. О, вон еще один. Ребят, вон он, я его застила. Убежал. Ай. Стой, давай я ему к вам принесу. Давай, Тёма, бери кучку. Я не кучку возьму, поменьше возьми. Вот, держи. И приманить его пытайся к нам. На. Хороший. Вот тебе водичка. Попей. Нет, он убежал в траву. Стой. Я слышала его мяуканье. Вон он. Тихо, котенок, не бойся. Вот тебе много-много вкусняшек. Я сейчас ему положу. Так кушай ты. Нет, он не хочет. Он боится, да? Да. Он потому что не ручной, ребят. Это мы вытащили из под машину, да. Ну, он убежал под машину. Ага. Я его вообще первая заметила, того, который пугливый. Потом этот откуда-то прибежал. Ага. Ребят, я Он слышала его Он мяуканье. хочет есть, но он не боится к нам. Тёма, а возьми и кинь ему в траву. Не, я пытался, положи корм. Тёма, поснимай пока котенка, я кину ему. Давай. Кушай. Я вижу его. Он убежал. Стой! Мила! Я его поймала. Вот он. Ребят, он хотел убежать. Давай ему водички дадим. Фу ты, попей. На! Это водичка, не бойся. А может он боится воды? На! Ну, боится. На! Держи, попей. Ой, он пьет моего пальчика. Пей. Ой, мой пальчик бежит. Это значит, что он пьет. Стой, я хочу того поймать. Тёма, давай быстрее, он убегает. Кто? Я того приманю. Ой! Стой, дай корм дай. Кинь ему. Он потом возьмет. Давай, уходим. Нет, Тём, не надо там, нужно поближе. Он потом выскочит, когда мы его не будем видеть. Да. Не видим его. Я слышу. Он ест? Пока что нет, да? Да. Держи, попей немного. Ой, не хочешь? Вот тебе немного помой. Это будет красиво. Ребят, у нас летсплей, может, будет сегодня, если нам компьютер дадут. Да. Мы там игру одну нашли прикольную. Да, ребята, мне мама на следующих выходных приведет свой ноутбук. Ну, то есть мой.
У меня свой ноутбук. Куда ты в яйца забрался? Ой, туда не надо. Ты где, котеночек? Куда ты в яйца? Стой, Мия, можно я его поищу? Да, бери. Только аккуратно. Тут большой жук ползает, я его сейчас раздавлю. Все, можешь выходить. Ты его помнишь, да? Да, кормим влажным кормом. Кушай. Это таблетки. Ну, Я случайно- специальное лекарство. О, Мия, он вышел. Надо. Да. Смотрите. Да, ребята. Блин. Давай, короче, его больше не будем пугать, он будет кушать. Так, ему нужно выпить лекарство. Я слышала, что мокрый корм – это лекарство от блох. Открывай рот. Я слышу хруст корма. Он, наверное, ест. Стой, отойди подальше. Да, он ест. Ребята, не знаю, видно, но он ест. Я его близил. Кушает, я вижу. Вон. Да, он кушает. Не, подсыпь. Тёма, держи этого котенка. Сейчас. Давай. Я его лучше подержу. Ладно. Ну да. Да не, ложи. Только немного. Все. Ребят, он, наверное, уходит. Ну ладно, Тём, идем, не будем его беспокоить. Угу. Смотри, этот пусть бежит, если он сейчас захочет корма, то пусть кушает. Нет, он не хочет. А водички будет? Водички, питьевая вода. Он должен быть побольше. Попить водичку. Ну ладно. Пусть он бежит. Все, кушай. Дома, он пусть побежит. Он хочет свободы. Ну ладно, котенок, пока. Мы с тобой можем завтра увидеться. Или сегодня еще раз. Или через два дня. Можем корм еще на завтра Я тебя- оставить. я Давай мы корм еще на завтра оставим. Давай. Если мы их увидим, то покойно. Ну, вообще ладно, кошек пока, пока. котенок. Пока. Мы с тобой можем еще увидеть. Пока. Подожди. Пока. Что? Я разлила на свою ногу воду. Ты наступила на это, он наклонился и разлил, да? Ну да. Корм собирай, это ж не зря будет, да? Да. Да. Наверное, он наелся, просто он еще маленький, да? Ну да. Он должен немного. А этот еще не наелся. Он ищет корм. Ищет? Что там уже не осталось? Не, бежит. А, нет, он не к нам. Ему сейчас. Не надо, я сейчас ему подсыплю остатки. Зачем ты так много? Давай я возьму немного. Только немного. 2-3 возьми штучки. А то он голодный. Он будет кушать много. Он же голодный. Чего? Не, он не голодный, он еще маленький. Он еще маленький, но На. кушать. Он кушает. Давай немного. 3 штучки на тебе. Нифига себе 3 штучки. Заходи. Потому что он уже кушает. Ну, он такой пугливый, может, он к нам будет ручной. Один я, еще 2 я оставлю для муравьишек. Хорошо, муравьишек? Угу. Ребят, он кушает. Мы сейчас пойдем других котов кормить. Да. Сейчас будем снимать, потому что у нас очень много памяти. Ребят, на завтра мы еще немного оставим. Угу. Ладно, пусть кушает, пойдем. Где ваза? Где ваза? Вот. А то все коты, Ну-ка. Да пойдем. котят.
искать котов, котов. Они уехали. Да ну, панда. Вот смотри, Мурчик куда забрался. Мурчик, ты меня нагрел? Нифига ты и лежит там. А вдруг он чей-то? А что он в подвале живет, ребят? Да. Это Мурчик. А кого кормить? Мурчик, Мурчика, Мурчик. Мама, тихо, там собака. Главное, чтоб не накинули. Это, кстати, он тоже любит. Вы на завтра оставим. Да ну, кучу на завтра. Да. И на послезавтра. Ну, хотят покормили, ну да. Да. Ладно, ребята, всем пока, с вами был Всем канал пока, Мира. ребята. С вами был канал Мирокотик. Сегодня это была трансляция, Ну ребята. не трансляция, Мира, это короткое видео, 11 минут всего. Короткое видео, ребята. Ну не короткое, ну как стандарты. Где мы котенка кормили, еще одного. Ну ладно, ребят, мне очень жаль. Ребят, помогайте всегда животных, кормите их. Можете даже домой забирать. Помогайте природе, ребят. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал Мирокотик. Подписывайтесь на канал Мирокотики и пишите комментарии. Мирокотики? Мирокотик. И оставляйте комментарии. Всем Да, я пока. сказала.